Всем привет! Меня просто замучил кашель. Сейчас вот этот сезон простуд, гриппа, да, низкий иммунитет, и мне сказали очень хорошее средство. Сейчас буду пробовать и делать. Для этого нам понадобится алоэ. Алоэ я беру уже такой постарше листочки. Желательно его какое-то время не поливать. Собрала, обрезала, положила в мешочек в холодильник. Обвернуть желательно тряпочкой. Собрала, значит, я листья алоэ. Они должны полежать в холодильнике, желательно ночь, либо хотя бы часа 3-4. Как сказать, стрессануть и листья, то есть набрать, более выделить питательных веществ. Выкладываем их в чашку, слегка ополаскиваем водой, потому что все равно домашнее алоэ, немного может быть пыли. И эти листья мы сейчас пропустим через мясорубку. Прям целиком так кидаем. Получается вот столько алоэ. Сейчас мы его должны процедить. Переливаем. Либо через марлю. Так. Не получилось. Так, надо вот хорошо процедить. Я сначала через ситочко, да, но все равно остается такая каша. И потом я выжила через платочек, чтобы наверняка побольше вышло сока. По идее, эту вот кашу тоже можно использовать, да, там масочки делать на лицо. Будет в самый раз у вас. А пока вот ложечкой протираю, но, повторюсь, марлечкой, либо через платочек будет намного лучше. Вот такой зеленый сок. Вот. Вообще советую это пить даже деткам при кашле. Далее переливаю в стакан. И я на стакане отмечу, сколько здесь у меня получилось. Карандашиком нам надо будет столько же других ингредиентов. Ну вот, смотрите, карандашиком отметили. И столько же берем меда и кагора. Так, сразу готовим баночку. Я ее обдала кипятком. И баночку я должна быть баночка темная у вас посуда, да? Я ее заверну в фольгу, можно завернуть ее тряпочкой. Этот сок помогает для иммунитета, снимает воспалительные процессы. Я нашла вот такой кагор кубанский, не знаю, уж хороший или нет. Я думаю, можно взять любой, который у вас будет в магазине. У меня был такой. Итак, у меня вот сок есть. Уже я сок переливаю в баночку. Он такой интересненький, зеленый. И потом столько же отмеряю кагора. Можно использовать, есть рецепты с водкой. Ну вот я думаю, кагор он такой сладенький, как раз именно сок алоэ горький будет с ним самое то. Выливаем кагор. И нам понадобится еще мед. Так, мед нам нужен с вами такой, чтобы он был жидкий слегка. В идеале, если у вас будет свежий мед, если он уже закристаллизовался, вам надо его не слегка подтопить, но не сильно не грейте. При нагреве мед теряет все свои полезные свойства, прям чуть-чуть. И я вот так слегка перемешиваю. Нужно это настаивать где-то 3-5 дней в прохладном месте, да, можно на нижней полке в холодильнике. И, говорят, хорошо помогает при кашле, иммунитет поднимает, да, жизненные силы организма. Буду пробовать пить по 1 столовой ложке 3 раза в день до еды. Но, как всегда, имеются противопоказания, почитайте. Я попробую и напишите, если тоже кто-то пробовал, помогало или нет. Но вообще люди хвалили. Всем спасибо за просмотры. Ставьте лайки, не болейте.